счет. Номер нашего экипажа 11. Саш, пиздец. Всем привет, с вами Luxury Girl, и я рада приветствовать вас на своем YouTube-канале. Сегодня выпуск будет необычный, а все потому, что я участвую в рыболовном турнире «Окский трофей». 43 экипажа будут сражаться за главный приз – катер от North Silver и кооператива «Верфь». Как показали дни тренировок, река Ока трудная, немножечко сложная, и поймать тот самый «Окский трофей» не так-то просто, но тем интереснее. Я вас приглашаю вместе со мной окунуться в мир рыболовного спорта и посмотреть, что же такое настоящий рыболовный турнир. Погнали! Кстати, не забывайте ставить колокольчики вверх, там пальчики, все дела, лайки, буду ждать. Сейчас рядом со мной стоит Александр, это организатор Окского трофея. Александр, здравствуйте. Добрый день. Мне интересно узнать, с чего вообще все началось, как появился Окский трофей и начало зарождения этого турнира. Окский трофей появился 4 года назад. Идея возникла после того, как мы с моим напарником посетили одно из спортивных мероприятий, загорелись. Тот адреналин, который испытываешь во время тура, во время старт-финиша, он, так скажем, подал такую идею, чтобы на Оке был крутейший, самый лучший турнир. И самое главное, чтобы те рыбаки, которые реально умеют ловить рыбу, они росли сами над собой и показывали, что они умеют делать на самых разных водоемах. А правильно понимаю, что это единственный турнир, который есть на Оке, или есть другие? Возможно, есть турниры, но они такие местного масштаба, в каких-то городах проводятся. На самом деле, Окский трофей, он уникален тем, что он, наверное, единственный, который проводится на небольшой реке, относительно водохранилища, и проводится на уровне, ну, если не всероссийского, то европейского точно, потому что можно спокойно забить в YouTube и увидеть, как в Европе проводится, и в этом плане мы впереди планеты всей. Я желаю вам отличного развития, хорошего успехов в этом бизнесе. И напоследок хочу спросить, не знаю, сказать или спросить. Я тоже являюсь участником данного турнира, и хотелось бы услышать от вас какие-то напутственные слова командам перед нашими соревнованиями. Напутственные слова, самое главное, это не волноваться, идти по тому плану, который был отработан на тренировках. И неважно, насколько будет рыба большая, самое главное, чтобы она была и и мероприятие само по себе принесло удовольствие. Это самое главное. Все отлично, спасибо большое. Спасибо. Ребята, работаем, будет рыба, будет. Сейчас я нахожусь в главной зоне данного турнира. Здесь находится сцена, уже выставлены флаги спонсоров. Вся рыба по правилам соревнования должна оставаться живой, и в конце соревнования ее выпускают. Здесь, собственно, находится бассейн, где ее будут взвешивать. В общем, я в предвкушении. Сейчас мы идем на лодку. Мы подготовили уже все спиннинги, подготовили приманочки. Надо еще до конца намыть моего дракариса. Кстати, так зовут мой катер. И, собственно, отдыхать и готовиться к завтрашнему дню. Впереди 2 непростых дня, тяжелых, сложных. Все ребята переживают, все собираются по кучкам, пытаются изведать, кто же на что ловит, ставят прогнозы. Я скажу так, знаете, фаталист. Если это должно будет произойти, это произойдет. Если не произойдет, ну и не произойдет. В общем, наверное, это не очень спортивный подход. Может быть, меня кто-нибудь за это осудит. Но, тем не менее, я не сильно переживаю. Я хочу получить удовольствие и кайф от проведенных дней в Муроме и на реке Ока. Поэтому работаем, ребята, работаем. Погнали на пирс. Сейчас я встретила по счастливой случайности Ивана Синяева, это победитель прошлогоднего Окского трофея. Иван, привет!
Привет, привет. Какие у тебя прогнозы вообще на этот турнир? Прогнозы на этот турнир, что будет хорошая рыба, будет очень большой отрыв, наверное, тройки от остального, ну, от первой пятерки, то есть тройка привезет, ну, может быть, там с разницей 3 килограмма будут результаты, а потом народ посыпется уже там плотненько 5, 6, 7 килограмм за 2 дня. Я думаю, победный вес будет там в районе 15-18 килограмм. Мгм. А вот 43 экипажа участвуют в турнире. Как думаешь, сколько команд придет с нулем? Не знаю, вода сложная, есть участки рыбные, есть участки нерыбные, 45 экипажей, люди все умеют ловить, прессинг последние 2 недели был плотный, поэтому сложно сказать, ну четверть может нулей привести. Хотя тоже, каких нулей там, кто-то окушка, берша что-то поймает. Но и по игровой рыбе можно, кто будет играть на победу, могут пролететь. Всем ни хвоста, ни чешуи, да. Все, ребят, погнали дальше. Номер нашего экипажа 11. Не знаю, но мне очень нравится это число. Знаете почему? Потому что 1 и 1 это двойное место 1. Первое. Короче, счастливое мое любимое число. Эти ближайшие 2 дня грею его к сердцу, целую, обнимаю, чтобы оно принесло нам удачу. А вы за меня болеете, между прочим, всей душой и телом. Ставьте лайки и пишите свои комментарии. Буду все читать, лайкать. При подготовке к турниру на этапах тренировки мы изучали только верх реки. Вниз реки мы не ходили. Но при этом мы достаточно детально изучили верх реки и проработали большую дистанцию. За время тренировок мы уходили на 80 километров от точки старта. Почему же мы уходили так далеко? Во-первых, около точки старта мы не смогли найти интересные места. Да, мы видели коряжники, мы видели локальные коряги, барханы с рыбой, но у нас не получалось ловить там рыбу. Также и не получалось у тех экипажей, которые тренировались на этих локациях совместно с нами. Также мы понимали, что места у точки старта, они нестабильны. И даже если мы во время тренировки поймали бы там рыбу, поймать ее во время турнира было практически нереально. Во-вторых, мы уходили на 80 километров. Ввиду технического оснащения на такое расстояние уйти смогли бы меньше половины всех экипажей. Наша лодка и наш мотор преодолевали такую дистанцию за час. Для нас это было приемлемым. И также мы понимали, что на такой дальней дистанции совместно с нами будут ловить рыбу порядка 2 экипажей. В принципе, так оно и произошло. Так, подсак. Давай, давай, Я не хочу, давай ближе подводи. лови. Все, оставляй подсак. Ручку раздвинь. Все, лови дальше. Реально потом будет показать на камеру рыбку. Ну, едва ли. Она так прыгает, слушай. И опасно такая. Потом просто в лайвеле покажешь, как она плавает. Щука, Саш? Да. Есть 50, есть 50. 55. Открывай лайв. КГ. Надо КГ вес. Размер. Да блин, какой КГ? Ребята, у нас есть первая рыба, 55 сантиметров, это зачет. Сейчас вот это то, что мы делаем под съемы, в том числе они у себя пишут на компьютер, на ПТС. И в прямом эфире тоже будет Они показывать? потом все это будут показывать. Рыба? Хорошая? Давай, давай, подсак, да. Как я смотаться, дай мне. Я не успела. Крышку О, выбери. он сам, смотри, выцепился.
Инструмент, пожалуйста. Кто там? Щука. На. Рыба! Саша, пипец, мне нужен подсадку. Давай померим. А давай запиши ее сразу. И вторую надо записать. Вторую надо записать. 12-27. Щука. Ой, я не пропустила. И до этого во сколько была она? А, там между ними разница была 12, не больше 5 минут. 20. О, 60. Огонь. Жарковато. Прямо перед нами колено лежит под водой. Ну, так подсъемнички Ну, сделай, которые- нет, жик вот на этом ты запоришь сразу. Там большой куст. Рыба! А, ну это мелкотня. Да? Сань. Не хватает. На тренировках ловля джигом давалась нам очень тяжело и не приносила нам стабильного результата. Да и рыбы крупного размера мы найти не смогли. Но спустя 5 тренировок нами была обнаружена интересная и стабильная тема, как твичинг воблерами в стоячей воде. Это нам дало стабильность, соответственно, но, к сожалению, не крупную щуку. Мы перепробовали все возможные варианты проводок, все возможные варианты приманок, ловили на джерки, на свимбейты, на ратлины и даже на блесна, но при этом укрупняться у нас так и не получалось. Но зато воблеры работали отменно и приносили нам десяток килограммовых щук за одну тренировку.
Самая рабочая оказалась дальняя протока. До нее где-то час 10 хода на полной скорости. Там, собственно, мы закрывались 2 дня тура. Там очень часто дорожили местные, и также одновременно с нами тренировались и в туре ловили рыбу 2 экипажа. Но они не заходили в саму протоку, они ловили на выходе из нее. Тем самым до нашей первой главной точки мы шли час 10. За 30 минут мы ловили 3 зачетные рыбы, и все оставшееся время мы посвящали тому, чтобы укрупниться. Как мне кажется, эта тактика, она была эффективной и рабочей в нашем случае, потому что на тренировках у нас не получилось найти крупную рыбу, и мы работали на стабильность. Соответственно, нашей задачей было войти в 5 лидеров. А можно на камеру показать вес? Он скачет. 900, давай ее. Угу. Держи подсак, Коль. Кило 200. Кило. Туда же, к ней. Кило 200 кило. Кило 300. Кило 200. Ничего себе, она пакет купила. Кило 200. Это кило надо выпилить. Это точно которая? Больше, да? 6 минут. Как надо? Давай еще раз. Надо сумки, чтобы она сильно не дропнулась. Да, это которая кило. Кило? Вторая наша зона – это был крутой береговой свал с травой вдоль берега. Там мы уже ловили и на джиг, и на воблера. То есть один кидал в глубину джиг, а второй полоскал воблер вдоль берега. Среди всех опробованных нами приманок на джиг лучше всего себя показал ракот Кейт Эдж именно вот в таком вот зеленом цвете. Мы ставили на струну дополнительный тройник в район джиг-головки, и это сокращало примерно на 60% количество холостых поклевок. И работала куда лучше, чем просто силиконовая приманка с динарным крючком джиг-головки. Так что берите на заметку. У нас на Оке именно такой способ помог нам поймать больше рыбы. Маленькая? Сюда, сюда, вот. Расхватывай. Хорошая. Юху, первый пошел. Ой. Так, я так сняла. Глаз уже, блин, что-то его ловил.
Воблеры работали тоже не все. Признаться честно, за время тренировок мы перепробовали огромное количество приманок. И лучше всего себя показали воблеры Rudra 130 SP именно в этом цвете. Они работали просто безотказно, и рыба хватала их на ура. Так что в моем случае это самый рабочий воблер на реке Ока. Также Болисонг, примерно с заглублением около 3 метров, отработал отлично. На него клевала рыба побольше. Но есть вопросы, так как лакокрасочное покрытие слезло, как вы можете видеть. И, собственно, как такое может произойти с воблером японским, который стоит более 2000 рублей. Вопрос к производителям. Надо подшаманить немножечко состав краски. Но при этом, несмотря на то, что наполовину краска слезла, он все равно оставался рабочим. В общем, в моем случае эти два воблера отработали на ура, и в нашей первой зоне мы ловили только на них. Все, ты там, у того берега? По центру, плюс-минус. А? По центру, плюс-минус. Запишешь ее? Линейку достанешь еще? На медленную взяла она или на быструю? Волна прям посмотреть. А? Немножко. 65. Нет. 66. Побольше надо набрать. Запишешь? Да. Давай еще. Еще таких две. Еще таких две, блин. 3. Сегодня я Третью надо, чтобы на 5 килограмм, знаешь, чтобы на 6. две девочки нам должно сегодня повезти. Так, сколько говоришь, 65? Окский трофей – это вторые соревнования в моей жизни. И сейчас я приняла для себя решение, что я хочу больше уйти в рыболовный спорт, нежели чем просто в рыбалку. К следующему сезону я готовлю себе новый катер. Проект подготовки катера вы сможете увидеть на моем YouTube-канале, так что подписывайтесь на меня. А мы с ребятами из Pro Anglers Boats совместно с Олегом Селивановым будем работать над новым катером. Это будет эстетически элегантный катер в новом корпусе, нашпигован топовым рыбопоисковым оборудованием. Также мы хотим воплотить ряд идей, которые никто никогда не воплощал в российских рыболовных тюнинг-ателье. Поэтому следите за новостями, подписывайтесь. И в следующем году нас ожидают новые победы, новые соревнования, скорость, драйв. Рыба. Подсак. Долго? Хорошая? Сколько? 51. Оставляй в любом случае. Она у тебя в середине взяла или где? Слушай, ну ближе к середине, да. И у меня была такая средняя проводка, а потом я сделал одну долгую паузу, и после этого она сразу ударила. Все, вот все на долгой паузе. Готово?
делаешь такую, ну, среднюю проводку, раз, потом пауза, такая вот продолжительная. И вот, сейчас точно так же. вчера на паузу, что же постоянно они были. Два. Я вот этот вот воплер очень хорошо в воде чувствую. С моим напарником Сашей мы выступали впервые. Не могу сказать, что у нас отлично сработанный тандем, но это лишь вопрос времени. Я думаю, через пару соревнований все наладится, мы наберемся опыта и будем работать лучше. Так же, как и у любой спортивной команды, у нас есть свой тренер. Вы его уже видели в моих прошлых выпусках. Его зовут Вячеслав Липневич, призер ПАЛ, призер множества других соревнований, профессиональный гид и отличный, хороший человек. Так что, Слав, если ты меня смотришь сейчас, а я знаю, что ты меня смотришь, я передаю тебе привет и огромное спасибо. Это наша вместе заслуженная победа. Без тебя бы мы, скорее всего, бы не справились, так как мы справились. Так что наша команда состоит из 3 человек. Да, блин, походу в этой бухте, Саш, все. Рыба пошла, блин, сейчас. Мне кажется, приехали как обычно сюда. Мне надо вымотать, подожди меня. Подсак, вон. Мне надо вымотать, нельзя оставлять же. Я слышу, что подсак. Мелочь. Ну, 50 есть у меня, ровно. Самое главное. Запишем? 51. Ну, блин. Давай, зайка, потерпи секундочку. Все. 51, да? На. Ловили мы спиннингами с тестом до 60 грамм. Это мои самые любимые рабочие спиннинги. Мне очень нравится, как они просекают рыбу. Я работаю с ними даже с маленькими весами. У меня есть спиннинги до 30 грамм, но я ими практически не пользуюсь. Из катушек у меня 4000-е PG твины. Но, к сожалению, один твин нас подвел. Если вы послушаете. Слышите? Вы услышите, как он стал работать. При условии, что эта катушка была всего на 15-20 рыбалках, она не падала, она не была в воде, но при этом все равно начала вот так вот работать. Соответственно, у меня вопрос к производителям катушек Shimano. Почему такое происходит? Может, вам стоит обратить на это внимание, поскольку я знаю, что такая проблема, она не только у меня. И, соответственно, во время тура у нас была запасная катушка, поэтому мы ее поменяли. Но если бы ее не было, то нас бы это очень сильно подвело. Так что, ребята, пожалуйста, работайте качественно. Также у нас на лодке установлен Garmin Panoptix, но, к сожалению, в этой воде он нам не принес никаких результатов. Во-первых, потому что рыба в течение очень бешено носилась и постоянно выходила из луча. А во-вторых, вода в оке очень мутная, и разглядеть то, что происходит в коряге, было практически нереально. Мы им пользовались только для того, чтобы встать на точку и посмотреть расстояние до бровки или до коряги. И вообще практически 50% времени он у нас был выключен и поднят. Не хочет даже раков жрать. Я уже 3 рака сменила. Блин, они мне говорят... Какой подсак! Сейчас. Не надо выпрыгивать, знаете. Плохо пожаловалась.
сработало. Шикардос. Слушай, все, видишь, все работает, все работает. Я не зря это сделала, не зря поставила. По итогам первого дня мы попали на 8-ю строчку из 43 экипажей с весом 3 килограмма 650 грамм. От 5-го места нас отделяло всего 650 грамм. В общем, первый день мы сыграли стабильно. Во втором туре мы также играли на стабильность. Но вся шутка в том, что мы отыграли слишком стабильно и пришли во второй день с весом 3 килограмма 655 грамм. То есть тем самым мы укрупнились всего на 5 грамм. Да, нам не повезло с укрупнением рыбы, но, собственно, мы тренировались на стабильность. То, что натренировали, то мы и получили. И при этом мы попали на 4-ю строчку из 43 экипажей с весом 7 килограмм 305 грамм. Она очень сильно ходит. Да? Очень. Саш, вот это вот хороший был удар. Пиздец. Тянешь? Да. Просто вот. Вот теперь просто вот, она сковалась. Ну, она такая. Что, они так бьются, видимо, это реально причина сработала. Не знаю, я думаю, что да нет, там пиздец. Поверьтесь, там. Едва ли, поверьте. Ну, 54. Но она больше того, той на 3 сантиметра. Мы посмотрели видеоматериалы, отснятые во время тура, и нашли несколько своих ошибок. Как нам показалось, мы работали периодически не слаженно. У нас была какая-то несогласованность действий. Мы очень сильно мельтешили во время поклевки в лодке. И также очень много времени тратили на распутывание тройников из подсака. Поэтому в будущем все эти ошибки будут проработаны. Что касается тройников, мы закупим их в достаточном количестве. Просто, к сожалению, на туре у нас не было именно этого размера. Мы просто будем их в следующий раз откусывать и ставить новые. Так что ошибки нами изучены и будут в будущем проработаны. Блин, то ли это была поклевка сейчас, то ли очень резко упал грузик. Слушай, а здесь же еще двойник был. Сбоку. Ты менял его? Может, она на нем и сорвалась? Хотя как, лет? Есть? Подсак. Поднимай, поднимай. Мы прям, короче, стоим по ходу, они все вот в этом месте клюют. Это просто твое место. Инструмент. На, такой, другой. Вот такой. Так, я пошла туда за еще один. Давай, лохабан, пожалуйста. Ныло, и вот уже 3 рыбы подряд. Ой, продолжай ныть. 54. Такая же, Ну, как 50, даже 52 с половиной. Но она потолще. Такая, более-менее. Она по весу, мне кажется, крутить-то не будет. На самом деле я очень довольна нашим результатом и считаю, что для первых соревнований наш экипаж отработал хорошо. Как я уже сказала, мы делали ставку на стабильную ловлю. Каждый день мы в течение 30 минут закрывались, ловили по 7-9 рыб за тур, но, к сожалению, нам не повезло с укрупнением. В любом случае, мы молодцы, я довольна нашей работой.
Объективно второе, третье место заняли ребята, которые тоже ловили стабильно. 5-е место занял экипаж из Краснодара. Это наши соседи по пирсу. Очень классные, веселые ребята. Мы с ними, кстати, поедем на турнир «Золотой судак». Ну, а я всем желаю ни хвоста, ни чешуи. И надеюсь, впереди меня ждет много новых побед, соревнований и положительных эмоций. Всем пока!